Це в общем, світ економічних професій. Так як ви вибрали професію собі не тільки оператор комп'ютерного набору, але і касир торговельного залу, і ви в супермаркеті будете на практиці, ви там побачите, що дуже є багато професій, таких маркетингових професій, де ви теж зможете заробляти гроші. Я повинна вам сказати, що заробляти гроші. Вашим професіям. От, може бути такий заробіток без роботи, заробіток з роботою. Що таке заробіток без роботи? Ви сьогодні побачите це роздача флеєріч. Ну, це не основний заробіток, але це допоміжний заробіток, який допомагає нам виживати складну годину. Це я просто називу вам прогулка з собаками, бачите, по телебаченню далі наймаєтесь до людей і там, скільки ви за одну прогулку, десь залежно від породи собаки. Вруч, е так, вручення подарків, е далі е реклама по телефону. Е дуже багато є таких професій, але сьогодні е наші учні вам покажуть. Професії, які ви зможете вже заробляти на них, коли підете на виробничу практику, ваш любими Пашако. І так запрошуємо до нас сьогодні. Завітала королева економіки. Завітала економіки своїми е, своїм подвіргам. Королева. Добро пожаловать в эко царство. Царство мечты, царство экономической свободы, где живут свободолюбивые люди и умные правители. Чтобы попасть в это царство, необходимо усвоить джентльменский набор экономичных слов, экономических профессий. Я прибыла сюда со своей свитой. В моем владении имеется холдинг. В нем туда трудятся хорошие специалисты. Как вы думаете, кто это? Итак, Холдинг. Выходит. Вот холдинг, которым владеет Джек. А это продукция новая, продажи уже готовая. На складе лежит того холдинга, как, подожди, Саша, э, э. на складе лежит того холдинга, которым владеет Джек. А вот дистрибьюция холдинга, которую марку торговую, и всю эту продукцию новую распространяет по миру. Под маркой торговый Джек. А вот кантри-менеджер. Мэл отправляет, который продукцию распространяет. Регионалов своих он гоняет. По намотном авто разъезжает. А вот супервайзер торговый. Он важный и очень толковый. Он важный. Торговые, торговые сети ему словно дети. Италию, белую, и копейку объехал сегодня не раз. Машину он будет и модную, но, в общем-то, тоже удобную. С маркой торговой Джек. А вот по району идет лечендайзинг. А лаки, лотки, магазины. Он пыль продает продавцам, вытирает с витрины. Флаштокеры клеит, рекламу сует, подарки он всем продавцам раздает, с тем, чтобы его товар каждый раз лежал на витрине, на уровне глаз, ни ниже, ни выше. А так очевидно, что покупателю было бы видно. А это промоутер длинноногий, за ней и среди суперлазер строгий везде у витрины огромного как стадиона магазина он вас приглашает на дегустацию при этом везде он стоит улыбается и вас накормить напоить он пытается всем тем что в страну поставляется под маркой торговый джет и так кантри менеджер модный трезвонит, и пишет тот холдинг огромный о том, что собрал супервайзер заявки, что обошел мерчендайзер прилавки и что о том, что Венцеллер развез в магазины, промоутер вес у каждой витрины, что рост продаж в той стране продолжается, а со склада опять начинается. Товара, что Холдинг огромный дает, под маркой торговый Джек. Итак, вы посмотрели основные профессии, а теперь мы посмотрим, как вы усвоили. Вот теперь наши зрители будут отгадывать, какие это профессии. Итак, этот профессия работает на ниве маркетинга, симулирует сбыт всех продуктов, все стали продуктов, проводит дегустацию, проводит рекламные всякие, проводит рекламу, то это промол, промол. проводы. Это специальность специально вообще нижней ступени в цепочке занятых в маркетинге. Но это не значит, что работа является неважной. Вы сегодня это почувствовали. Да? Именно от грамотного действия во многом нашего промоутера зависит программа поставки товаров. Раздача листовок, дегустация, консультирование, выдача подарков за покупку. Так, эта профессия переводится с английского, называется искусство торговать. Это специалист по продвижению того или иного товара. Эта профессия возникла в 30-е годы 20-го столетия в Америке. Планирование продвижения товара в правильном месте, по правильной цене, восприятие товара, выкладка товара. Какая это профессия? Мерчендайзер. Мерчендайзер. Торгает, того, кто там Саша наш за то, что про вашу следующая. следующая профессия. Переводите с английского наблюдатель, надсмотрщик, надсмотрщик И Слушайте внимательно дальше. Насмотрщик, контролер, смотритель в переводе с английского языка. Он наблюдает, контролирует за группой промоутеров, мерчендайзингов. Это такая комплексная профессия. Тут нужно быть и учителем, и тренером, и продавцом, и аналитиком, и экономистом. Кто? Какая это профессия? Супервайзер. Супер Кто сказал? Это первый день сказал, супервайзер. супервайзер. Я, я говорила супервайзер, так. Денис был первый, давай Денис. Денис был первый. Был первый. Все, супервайзер, супервайзер самый главный контролер для обмена учителя, он сказал, вот так, так, следующая профессия. Директор, который управляет филиалом компании в данном государстве. То есть он заботится о продвижении бренда на рынок. Вот. У нас это называется региональный директор. Как это называется? Кристина Кто? Кристина Кадри Итак. Это торговые представители на автомобиле, потому что реселлер, в переводе с английского языка, это продажа с колес. Менеджер по продажам. Мы сказали. Вы же сами сказали ответ. Венсейлер. Ну, пожалуйста. С кем вы связались? Не, не правильно сказали ничего. своей, своим брендом. Цивилизация а у нас воно ем Потреби, то ще ближче до тіла інші. а я свої задовольнити, який ще другий кіт економіки. Можливості. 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 можливості так. Ви пам'ятаєте, можливості, ресурси і потреби. І так наш колбіль познайомились з професією, ми теж були дуже активні, зрозуміли. І я вважаю, що ви теж привезете нам фотографії, все особливо промоутери, Студентів це промова. Далі, ну венселе, і дівчатка, хлопці, коли вже буде мати своє авто, то можете працювати і венселером. Так що, ми сьогодні хтось знайомились. Будимо промову, зайдемо практикувати. Ні, промов, Ви робота, працюєте... сьогодні ваш супермаркет. Акцію і ті, хто буде продвіний, то знаєте, вам сьогодні допомільний забор і ви проходите. У нас Саша сьогодні якраз хорошо показав. я до нашому холдингу, а тепер, для того, щоб, щоб бути успішним, треба багато знати про економічні професії і для того, для того, щоб достигтися успіху. Зараз з вами послухаємо. Значит, ви вже на ступені того, будучи професії. зала, чтобы знать. И самое ценное, самое важное, вы проиграли живые моменты, вы просмотрели пробу э, что такое новые специальности, которые, в принципе, вытекают одно из другого. Но первая заповедь кассира ⁇ это культура обслуживания. Да? Что вы знаете про культуру обслуживания? Улыбка, да? Дружелюбное обращение, Лыбка. аж э, культура речи. Культура речи это обязательно. Да. Что входит в культуру речи? Э, правильная лексика, Сын, правильный тон. Правильный тон, правильная лексика, и словарный запас, него. да, угу. и доброжелательность. Угу. Обязательно. Кроме этого, это, это есть ключевые моменты того, что вы должны быть. Внимательно, да? красиво разговаривать, стремиться к будущему, к карьерному росту, если вы умеете говорить, если вы четко и быстро выполняете свои обязанности, если вы креативный человек, долго вы засидитесь на месте кассира? нет yes. Значит, у вас есть к чему стремиться, да? Но я думаю, что у нас еще есть пару уроков экономики. Я желаю вам успеха в учебе, Спасибо. успеха в карьерном росте. Самое основное и самое главное вы прекрасно знаете. Спасибо вам большое. Спасибо.